убивая с виски, пишу тебе письма. Я на тебе помешан, а это первый признак. Достал бы кисти, нарисовал бы твой портрет. Прости, но я не художник, и кисти тоже нет. Укрывшись пеленою серых будней, так ты все дальше от меня недоступней. Такая теплая внутри, снаружи лед, не отдавая ничего, твой правильный ход. Хотел бы знать тебя получше, но не зная, увидеть образ твой, об этом я мечтаю. Ведь ты такая, такая недоступная, всем неизвестная тайна, ты лучшая. Мне интересно узнать, какая ты на ощупь, ведь у тебя нету плоти и теплой кожи. И почему лишь только ночью ты появляешься, и словно в воздухе дым, к утру ты растворяешься. Никто ни разу от тебя не слышал ни слова. Какая у тебя мелодия, какого тона, моно или стерео? Ты истерику у больных страдающих за ватными стенами. Днями и неделями вызываешь без сожаления, за одно мгновение забираешь надежды. Неужели ты останешься такой навечно, такой жестокой и в то же время безупречной? Ты не меняешься, ты постоянно в этой роли. Я знаю только твое имя и ничего кроме. Скажи мне что-то или на один вопрос не ответь. Да почему же ты молчишь уже столько лет? Заговори со мной, только одно прошу, воплоти, пожалуйста, в реальность ты мою мечту. Хочу тебя узнать, тебя услышать. Я хочу, чтоб люди говорили, он слышит тишину. Укрывшись пеленою серых будней, так ты все дальше от меня недоступней. Такая теплая внутри, снаружи лед, не отдавая ничего, твой правильный ход. Ночами убивая свиски, пишу тебе письма. Я на тебе помешан, а это первый признак. Достал бы кисти, нарисовал бы твой портрет. Прости, но я не художник, и кисти тоже нет. Безвозвратно окутал бархат метели, отмечая красным все дни и недели. И я как будто приклеен к деревянному полу, с ручкой и блокнотом за столом у монитора. Невыносимо больно, пишу своей же кровью. Поймет лишь тот, кто знает, чего это стоит. Еще одна история, воем скулит душа, а ты все так же стройно, по парку не спеша. В комнате 3 на 2 я рисовал картины, мешая краски с правдою Жозефина. Шаги по лезвию бритвы, фото с улыбкой. Скажите, как написать любовь на санскрите? Перевешь все нити одной лишь меткой фразой. Чему мои такие долгие рассказы? Все умрут, а я останусь, или наоборот, все останутся, и кто-то один умрет. Холодный как лед, пришелец других планет, не стоило родиться раньше на 300 лет. Весь этот блеф романтик, скрытый за кадром, с кругом спасательным, тонущий в океане. И пусть сожрут пираньи, не посмотрю на берег, ведь знаю, там стоишь ты вся в белом. И я для всех них потерян целыми сутками, но ты все дальше от меня недоступная. Ночами убивая свиски, пишу тебе письма. Я на тебе помешан, а это первый признак. Достал бы кисти, нарисовал бы твой портрет. Прости, но я не художник, и кисти тоже нет. Укрывшись пеленою серых будней, так ты все дальше от меня.